На зимові тренувальні збори цього року тренерський штаб Динамо взяв чотирьох голкіперів до Шоковського рибки і Рудька, які восени були в заявці нашої команди. Приєднався Максим Коваль, що повернувся з оренди. Про роботу воротарів на зборі розповів Олександр Рибка. Навірно, щоб в обоймі було різні ситуації вилучаться. Хтось може травміруватися, хтось ще якісь проблеми у кожного є. Я думаю, що чотири вратаря працюють на зборах і всі постійно в обоймі, всі виконують определенне количество роботи. І... Как бы всем готові вийти в любое время. Ну, Там не хочеться говорити, там каких-то травмах, дай Бог, щоб їх не було. Ну, случиться. може ну, Три вратаря это минимум, да, должно быть, там мінімум, де быть. бути. Постійно, в сезоні. Там сейчас, как буде, у нас, я не знаю, чотири зараз работают на зборах, як буде далі, это там вже буде решать руководство. У попередніх контрольних матчах всі динамські голки переграли чергуючись по одному тайму. Ну, я думаю, да, за счет тренировок, конечно, наверное, все уже в оптимальных кондициях, наверное, уже своих. И тренерский состав так решил, что как бы распределили равное количество игрового времени, чтобы все вратари получили. Я думаю, это достаточно. Все сыграли, я думаю, по три-четыре полноценных игры. Я думаю, ну, как по, по мне, я думаю, этого предостаточно. Не, ну, естественно, как бы все любят больше играть, чем тренироваться. И это, наверное, нормальные такие моменты. Ну, я для вратаря, конечно, естественно, больше нагрузки получается в тренировочном процессе, чем в игровом. Ну и без игры тоже никуда. Как бы игра это основное, и практика, наверное, игру, наверное, ни одной тренировкой не заменишь. Что психологическое состояние, те все моменты, которые в игре получаешь, ну, наверное, в тренировочном процессе ты этого не получишь. Но физические кондиции, наверное, конечно, Вратарь больше, наверное, в тренировочном процессе получает. Да, разбирали, естественно, этот момент. Конечно, допустил ошибку, надо было стоять в воротах, никуда не бежать. Там уже Драгович его доставал. Ну, и, слава богу, что это случилось, как бы в товарищеской игре. Будем надеяться, что таких моментов неприятных не будет возникать теперь же в официальных играх. Крім загальнокомандних теоретичних занять, для голкіперів їхній тренер та наукова група готують окремі підбірки. До дрібниць розбираючи гру у контрольних матчах. Ну, ми розбираємо практично кожне касання м'яча, яке ти в грі производиш. Кожен момент розбираємо как бы, в ідеалі, як треба зіграти в той чи іншій ситуації. І намагаємося в подальшому використовуватися, звісно, не допускати цих вже ошибок, в игре и как бы делать там, ну, поправки вот сейчас очень много стало через вратаря, и ногой мы играем, и как бы делаем акцент на этом, и разбираем моменты в той или иной ситуации, как лучше действовать. Как бы сейчас строится игра на этом, что вратарь должен играть ногами, и во всех командах, не только у нас. Ну, тренируем обычно, как бы акцентируем внимание на игру ногой на каждой тренировке, то есть в каждой тренировке, наверное, есть упражнения посвящены игре ногой и тренируемся и, и применяем потом, стараемся применять это в игре. Это началось вот как с приходом Сергея Станиславовича и рауля и начали вот как бы на этом акцентировать внимание. Ну сейчас, наверное, многие команды стараются не выбивать мяч, а сохранить у себя, то есть легче играть с мячом, чем отбирать его, бегать постоянно. Ну, у каждого, как бы, да, думаю, не только тренер вратарей, и главный тренер, каждый работает по своей направленности, и, допустим, в, в одной команде, там, вратари бегают абсолютно ну, как бы все беговые упражнения с командой, то есть тут у нас такого нет, или они забирают все время, как бы мы работаем. Ну, он, как бы склоняється к тому, що ну, как повинні бы, выполнять свою роботу. І у нас немножко специфика работы и направленность роботи і есть друга. Ну, Це нормальний момент. Хоча голкіпери і працюють на тренуваннях за своєю програмою, часто окремо від інших гравців, ціль усієї команди одна. Вдало продовжити виступи у всіх турнірах, починаючи вже з найближчого матчу проти Генгаму. Ну, я думаю, ці дві гри как бы, будуть вже определяючими. Для тренерського составу вже не определяться наверное, со стартовым составом на эту игру они там смотрят кто насколько готов физически и тактически как бы и наверное морально к этой игре но все готовятся нормально как бы все выполняют требования тренера на тренировках я на тренерский состав доволен ну как все выполняют работу и я думаю что при том ну, при должном настрое я думаю все должно быть нормально и должны добиться нужного результата.